Однажды у львицы Аси родился сын. Его назвали Костер. Когда Костер подрос, у него появилось 3 сестрички. Фиалочка, Пин и Пинки. Потом он влюбился в львицу Милли. Но он потом ее разлюбил. И вскоре из другой львицы у него родились львята. 3 прекрасных львят. Их назвали Миса и Мак и девочка Мехуси. Мехуси была наистарша. И вскоре родился еще один сын, наимладший. Его назвали Кей. Костер и его жена очень любили своих львят.